Жила-была собака. Жила-была собака, она была большая, и был у той собаки огромный рыжий хвост. И вот, когда собака бежала по дороге, за нею пыль вставала почти до самых звезд. И были у собаки огромнейшие зубы, и лаяла собака, как миллион собак. Когда она дышала, с домов слетали крыши, и все деревья гнулись, и это было так. Жила-была собака, но только ты не бойся, она была послушной и добрую была. Меня она любила и в гости приходила, и ела хлеб с вареньем и сладкий чай пила. И добрая собака со мной гулять ходила и ласково крутила своим большим хвостом. А вот что было дальше, еще я не придумал. Сначала я придумаю, а расскажу потом.